Вітання, ми продовжуємо наш ефір в студії Катерини Креча, моя гостя Олена Рибак, а член громадської організації Родина Героїв Небесної Сотні. Пані Олено, вітаю вас і е, хочеться у вас дізнатися про те, що відбувається взагалі, тому що із розслідуваннями, і ми розуміємо, що результатів. Таких кінцевих поки що, звісно, немає, що справа заскладна, і дуже багато і слідчі кажуть про те, що дуже багато там доказної бази треба збирати. Так водночас ми чуємо такі суперечливі заяви. Ось, наприклад, 22 січня генпрокурор України Віталій Ярема він заявив, що активіст активісти Майдану Сергій Нігоян, Олександр Жизнєвський та Роман Сенек були вбиті з гладкоствольної зброї, спорядженої мисливськими набоями. 26 січня перший заступник слідчого ГОМВЕСВІ. Італій Сакал заявив газеті сьогодні, сьогодні що Ньогояна вбили пострілом з мисливської рушниці. Тобто там він сказав, що два постріли в груди, один в голову, а знявські з рушниці куло в серце. Ну, Тобто прокуратура каже про мисливську зброю, так, гладкоствольну, точніше зброю, так, МВС кажуть про мисливську зброю. Такі от неточності, так, незбіги взагалі от глобально по справах. они часто, часто фигуруют. Нет, я бы сказала, не часто. Я бы сказала, что это как бы искусственно раздутая ситуация, mm -hmm. связанная с тем, чтобы помешать, ну, так сказать, объективному расследованию, потому что не исключено, что там были пули и гладкоствольной, и мыслевской. Uh -huh. Вот просто можно эту информацию преподать по-разному. Но я хочу сказать, что на мой взгляд, учитывая вот последнее заседание, которое состоялось 23 января, что здесь как раз дает сбой судебно-исполнительная система. Вся громада героев небесной сотни как бы не имеет претензий ни к Генпрокуратуре вот, не к, э, к МВД, и, ну и я потом позже скажу, потому что наше дело. Рыбак, поправка Дьяковская идут отдельно, не к СБУ. Но смотрите, какой мы имеем на сегодняшний день, какую мы имеем ситуацию. 23 числа, в 9 часов, должно, должно было состояться заседание по расследованию убийства 39 человек на Майдане. То есть, как бы большей части, да? Что получилось? Заседание начинается с большим опозданием в 11 часов. Два, э, двое судей берут самоотвод. Мы на сегодняшний день не знаем: то ли это люди, в результате, которым совесть не позволила участвовать в этом фарсе, то ли это часть срежиссированного, срежиссированного сценария. Нет. То есть, что планировалось? И адвокаты потерпел их. И вот эти, значит, судьи могли, это все могло привести к тому, чтобы сорвать заседание. Если они срывают заседание 23-го, оно не проходит, значит, 25-го числа, буквально через день, и Оброскин, и Зинченко выходят на подписку о невыезде. Дальше мы уже знаем, как будут развиваться события на примере Садовника, правильно? На которого как раз была максимальная база доказательств которого можно было осудить, но его, опять же, по каким-то непонятным причинам, его выпускают на подписку о невыезде, с зеленым светом он, конечно, исчезает. Вот теперь адвокаты потерпевших говорят, что нет никаких доказательств. Это неправда. Это неправда. Есть фото-видеоизображение, но по-новому, значит, кодексу, там есть такие моменты, что вроде бы это не является доказательством. Это уже учитывала генпрокуратура и уже проведена антропометрическая экспертиза, в результате которой мы можем говорить с высокой долей вероятности, что стреляли и Аброськин, и Зинченко, и тем более Садовник. То есть, понимаете, как интерпретировать эти показания? Казнить нельзя помиловать, где поставить запятую, должна уже решать судебно-исполнительная система. И мы видим, какой цинизм, что Следствие проведено, имеются подозреваемые, но нет конечного результата, нет суда. Благодаря тому, что герой, Родина, Героя Небесный Суд не, не оставляет все это без своего внимания. Судебное заседание продолжалось до 9 часов вечера. Они не смогли его сорвать. В результате чего продлен период временного содержания под стражей этих двух подозреваемых до 23 марта. И перенесено это слушание этого же заседания, как бы продление, понимаете, почти на месяц, 16 февраля. Ну почему? Почему такая отсрочка? Вот. Мы видим, что судебно исполнительная система работает не то, что по-новому, она твердо работает по-старому. В інтерв'ю українській правді начальник управління спеціальних розслідувань та керівник спільної групи силових органів з розслідувань злочинів проти активістів Євромайдану Сергій Горбатюк він сказав наступне: під час розслідування цих подій, втім і інших, де вбачається причетність правоохоронців, вражає, що жоден із працівників міліції, зокрема беркутівців, не дає викривальних чи визнавальних показань, у яких би зазначалися об'єктивні обставини подій. Не знаю, не бачив, не чув. Це короткий виклад їхніх показань і це говорить Сергій Горбатюк. Власне, чи правда це, і о, там, ви ж знаєте да, про ситуацію? Якісь свідчення, хоча якісь правоохоронців використовує прокуратура? Так, да, свідчення використовують. Но опять же, судна сполучені система не хоче это інтерпретувати як обвинение. І це очень важно. Хоча ми розуміємо, що всі ці Зінченко і Броськин как бы. механизмы в шестеренке, да, это не управляющий сам механизм. Но хотя бы надо начать с этого. Начать наказывать тех, кому исполнителей, которых мы имеем, чтобы дать потом возможность выйти и на тех, кто это заказывал, и кто давал указания правильно, кто был организатором на более важных персон. Mm -hmm. Ну хотя бы начните с этого. Ну они же хотят все притормозить, чтобы оборвать эту цепочку, чтобы не выйти на тех, кто стоит Основной у этого преступления. А, они хотят притормозить собой про кого? Вы самым таки про э, да суд, Да, судов, я, кажется, я считаю, что судебно-исполнительная система, uh -huh. потому что это уже верх цинизма. Как они себя ведут, как они берут на себя роль верховных судей, как они извращают все вот эти доказательства и говорят, что нет ничего, понимаете? Да, это я считаю, что именно вот они, потому что это очень опасно. Я по своему скажу, по своей справе, у нас. Наше дело, ну, рыбак поправка Яковский. Пост... Mm -hmm. push, давайте, давайте Хорошо. я нагадаю також так, що ви насправді вдовою депутата Горлівської міської ради Володимира Рибака, викраденого і закатованого сепаратистами у квітні 2014 року. А він був депутатом від Горлівської міськради від Батьківщини. І того дня, саме коли викрали бойовики ДНР, 17 квітня, Володимир спробував зняти з захопленого сепаратистами будівлі прапор самопроголошеної Донецької Народної Республіки. Його грубо відтіснили 21 квітня в протоці Сіверського Донця, неподалік від Слов'янська, були виявлені тіла двох чоловіків. Одному з них, один з них це саме Володимир Рибак. Ви впізнали чоловіка. так? Тобто, знову ж таки, вже там, майже рік від цієї страшної події. І тут же деталі, так, як саме просувається вже от ваша справа? Наші всі… Там були Щод'яковський. с поправка, это два Юрия, два студента. Понимаете, такой еще символический получился случай, что муж мой, Горловка, это Донбасс, Дьяковский, это Львовская область, Стрий, mm -hmm. и поправка, это центр Киев. Вот они все три, они были за Украину, и они, собственно, были закатованы за свои взгляды. Мой муж, он отправился на митинг, не только с целью поменять флаг. Он его регулярно менял. Там уже была патовая ситуация, когда нужно было уже призывать общественность что-то делать и к самообороне, и сопротивлению сепаратистам. Но как я уже позже потом общалась с определенными депутатами гурловскими, они знали, что будет очень опасно. И 17 утром они уже не только сами, они уже семьи вывезли. А мой муж в 15.40, я лично слышала, как он звонил и спрашивал одного человека за сполком работника, где взять украинский флаг. он не боялся, он пошел. Ну и, конечно, Никому не нужно было это сопротивление. Вот в результате его выкрали и потом катували. Ну и поскольку там же убили двух парней, одни и те же люди, один и тот же характер повреждения, наши все три дела объединены в одно. Так я хочу сказать, что мы довольны ходом расследования. Сегодня мы с поправкой ходили в Генеральное следственное управление, мы брали результаты экспертизы, эксгумации Юрия Поправки готовы результаты экзумации Юрия Дяковского. Понимаете, у нас гораздо сложнее дело. У нас нет ни фото, ни видео, доказательств, ни свидетелей. всех устраняли, и ФСБшники работали профессионально. И то... Все сотрудники и СУ, и прокуратуры, и СБУ, они готовы выезжать в любой город, в который мы говорим, где есть свидетели, брать показания. В общем, пошли нам навстречу, мы довольны. Вот. Я также еще завела отдельное это, процессуальное уголовное дело в СБУ я попросила лично сама Наливайченко. Валентина Александровна, чтобы он провел расследование, как вообще зародилось это сепаратическое движение в городе. Потому что без поддержки определенных, так сказать, сотрудников администрации это было бы невозможно. Я хочу сказать, что отнеслись с большой ответственностью. И я теперь тоже боюсь, что будут найдены подозреваемые, их передадут до суду, а там опять не найдется доказательств, или им будет этого мало, они будут неправомочны, их опять выпустят под подписку, а дальше мы знаем результат. Вот понимаете, какой замкнутый круг. Это просто какой-то ужас, что сейчас происходит. Я mm -hmm. думаю, что это очень хорошо, что вы пригласили. Сейчас нужно как можно больше массовой поддержки и СМИ, и общественности, чтобы ну, не пустить это дело на самотек, и чтобы добиться все-таки этих результатов. Потому что ну, это не то, что это дело чести, это дело нашего, так сказать, национального достоинства. Правильно, что мы не просто наши родные погибли, и, и, и нет никакого результата.

что судебная исполнительная система нивелирует все старания предыдущих подразделений. И будет то же самое. А, Чьи педозрения? Так, есть, есть, есть точно, вот сегодня нам следует сказать, что точно известны фамилии, которые... Mm -hmm участвовали в похищении моего мужа, которые пытали мужа, которые пытали поправку. Вот сказать, что часть из них погибла, часть на территории ДНР, на территории России. Но пока такая ситуация, что Россия ведет себя неадекватно, она их не выдает. Но я думаю, что как бы такие преступления не имеют срока давности, все равно будет, будет, все равно такая ситуация, когда... Ми їх получимо, і в крайній випадку, навіть якщо ми їх не получимо, то на тих територіях їм теж не дадуть спокійно сучаснувати. Принаймні, я так розумію, що ви знаєте декілька прізвищ саме людей, які вірогідно причетні до вбивства вашого чоловіка. А щодо е, справ так інших героїв, так небесної сотні, дуже багато ми знаємо буквально кілька прізвищ беркутівців, Всі все інше воно просто ну невідоме. І от насправді. Е, Є така пропозиція от Євгенія Закревська, адвокат Небесної Сотні, mm -hmm. в журналі Нове время» від 16 січня вона обмалювала ситуацію з розслідуваннями і, в принципі, таку думку сказала про те, що я зацитую, її виясніть право важні. Правду важливіше, ніж наказати тих убийц. Я уверена, що Беркут стріляв в активістів на Майдані, але все одно вважаю, що зараз передавати діла в суд сутрані такі розслідування наспілгавщині не проводять. І а, а, вона знову ж таки каже про те, що свідки відмовляються давати будь-які покази, а, але не тільки через те, що їх накажуть, але й тому, що не вірять, а, начебто це щось змінить. Вона пропонує, а, можливо, піти на таку умову, що ви розкажіть хоча б. правду, но вас наказывать за це не будут а, до тех же беркутевцев. как вы на це тут? Там я, я не совсем согласна с такой позицией. Я согласна с той позицией, что многие сейчас не дают показания, что типа это не своевременно. Да, mm -hmm. так тут звучит. Я согласна. Давайте наказывать тем, тех, по которым есть доказательства. А Брускин Зинченко тоже не дают показания, но по ним есть доказательства. И не всегда преступники признают свою вину, правильно? Вот давайте наказывать тех, кого можно наказать, а дальше уже со временем будем, будут находиться те, имеются всякие методы, правильно, которые позволят людям признаться. Другие давайте пока этих наказывать. Ну, а относительно того, что давайте они сейчас дадут показания, а потом мы дальше будем вести дело, то я думаю, это не совсем правильно, потому что мы не знаем, в чьи руки пока попадет эта информация и как ей воспользуются. И найдем ли мы потом тех, кто будет давать показания, правильно? Давайте, как говорится, делать все постепенно. То, что мы имеем, будем расследовать. Но само расследование без наказания не имеет смысла. Для чего это? Это что художественная литература, правильно? Это нужно для многих факторов наказания. А, ну і насправді, знову ж таки, те, що о, слідчий Сергій Горбатюк, так, я застувала його інтерв'ю uh -huh. в українській правді великі», а, він говорить про те, що взагалі там доказова база дуже важко збирати, і там багато експертиз. І насправді він це так пояснює. Логічно тоді зрозуміло, чому це це триває вже рік, і це може тривати насправді багато років, щоб все щоб там змінилися певні люди, так щоб було розслідування більш відкритим. А про що зараз говорять адвокати, які займаються цією справою, і власне про що говорять вам там можливо неофіційно, да скільки років реально може тривати взагалі розслідування і судові? Понимаете, я так думаю, что в общем все осложняется тем, что у нас в стране ну, идет война. То есть, как бы, не вся система настроена на то, чтобы заниматься только Майданом. Эти все-таки процессы, они как бы параллельно, но они все равно пересекаются. И я не думаю, что будет долго идти, потому что я точно знаю, что. Внимание мировой общественности настолько привлечено именно к расследованию Майдана, настолько они контролируют наши органы, чуть ли не каждый месяц требуют отчета, что оно не затянется на года. Потому что люди требуют конкретных результатов. Если они нам дают инвестиции, они нам помогают, они хотят, чтобы мы действительно были демократическим государством, чтобы мы это все выяснили и наказали. Не будет это долго. Есть, конечно, еще остались те, которые работали до того, которые работают по старой схеме. Но я думаю, что их вот со временем выявляют, выявляют, меняют составы. Я думаю, что этот процесс быстро закончится. В общем, мы настроены как бы положительно, издаваться мы не собираемся. — Че есть в системе такие там бажания среди следчих? Про суды вы уже сказали, так, свою точку зора. Но все-таки действительно бажание дойти истины и найти ответы на эти вопросы? Конечно, конечно. Это основное, понимаете, потому что есть вот люди, у которых погибли дети, и они остались вообще сами. И они говорят, нам вообще ничего не надо, накажите их, мы просто не знаем, как жить и за что. Угу. Просто надо посмотреть в глаза этим людям, чтобы понять, что это, конечно, неправильно, но вот это желание почему-то вот стало теперь целью их жизни. Мы не можем их тоже обмануть. Конечно, мы будем все помогать и способствовать тому, чтобы были наказ... установлены и наказаны. Угу. Пані Олена, щодо допомоги родинам Небесної Сотні, ну, є така інформація, що майже всі родичі отримали одноразову грошову допомогу від держави. Що в цьому році продовжуватимуть отримувати ті, хто там не встиг. Йдеться про протестувальників Євромайдану, які зазнали тяжких поранень під час масових акцій. І з 21 листопада по 21 лютого. І насправді говорять про те, що зі списку Небесної Сотні 97 сімей. Вже отримали цю грошову допомогу, а, лише три сім'ї не отримали через технічні а, причини. Ну І насправді ви всередини знаєте ситуацію, чи дійсно держава не забула про родини Героїв Небесної Сотні, чи дійсно фінансово ці одноразові виплати вони є. Ну, У нас, звісно, розумієте, родина Героїв Небесної Сотні, це народствоні. Ну, Тех людей, которые погибли. То есть люди погибли за идею. Соответственно, и их же: родные, близкие, родители, они такие же. У нас как бы не идет речь о том, что кто там отрымал, у нас другие цели. У нас цели расследования, вшанувание памяти, продолжение дальше активной деятельности в борьбе с остатками, так сказать, прежнего режима. Но из того, что мне известно, то получили все. Как вы правильно сказали, только из-за технических каких-то проблем кто-то не получил. Но есть другая ситуация. Пять человек не включены в список Героев Небесной Сотни, в том числе и мой муж, и поправка Идиаковский, и Чернявский, который погиб 14 марта на проукраинском митинге в Донецке. Mm -hmm. И Бадера, который был участником тоже активного Майдана, но потом умер, так сказать, от осложнений, полученных на Майдане. Вот эти пять человек почему-то до сих пор не попали, невзирая на то, что лично я и поправка. 21 ноября мы подходили к президенту, спрашивали. Он сказал, что по нашим вопросам не должно быть никаких пытаний, а он еще так поролся, мне сказал, особенно по рыбаку, потому что я его знала особисто. Mm -hmm. И он сказал, сказал, включать в это, чтобы мы попали под постановление Министерства социальной политики и в Герой Небесной Сотни. Но вот по сей день не, не включены ни, ни мы, ни вот эти пять человек. Почему-то я не могу понять, вот это все так тормозится, мы каждую неделю с поправкой, опять же, обращаемся в ту же администрацию президента, опять же, пишем эти письма. В общем, как-то это все немножечко странно. А включением до этого списка занимается Минсоцполитика? И Минсоцполитики – это отдельная статья это для того чтобы семьи получили угу, да, защиту нет а даже, даже да Социальная. даже не это помогут да, это социальный захист потому что я вот у всех свои проблемы Ну, допустим Чернявским их им тоже нельзя вернуться в Донецк вот у меня мне тоже нельзя вернуться Гурловка тоже на территории ДНР угу. вот вот такие еще есть ситуации мы как бы вообще люди без определенного места проживания вообще без всего да, просто социальную защиту, еще у меня ребенок несовершеннолетний, идет об этом речь. И, конечно, получить все-таки награду хочется, чтобы действительно подвиг наших родных был оценен, потому что это... І спонтанника спонтанне, спонтанне какое-то дійстя була? Та була сузнана дійстя. Моєму муж вообще чотири роки боролися з режимом Януковича з партією регіона. Mm -hmm. Пані Оле, не можу не запитати власне про те, що в горлівці відбувається, так чи є там знайомі, можливо, з кимось підтримувати яка ситуація там, і про що думають люди? І чому вони власне, якщо вони там про налаштовані, чому вони не виїхали звідти? Активно, так сказать, как сказать, люди такого возраста, которые могут себя вывести, те выехали. Те выехали, не выехали кто. Ну, допустим, мой отец, которому 77 лет, он не, не может выехать. Ну, вот такие люди, которым просто менять место положения, это непонятно, какой больший стресс. Угу. Не выехали. В основном не выехали старики. да. Или уже, конечно, остались те, кто настроен да, за ДНР. Ну и много таких, которые вернулись, потому что вот они летом выезжали, они где-то снимали жилье, деньги, закончились, издеваться, никуда они вернулись. Ну таких тоже уже небольшой процент. Но есть право, украинские настроенные люди есть, конечно же. Но я не могу дозвониться второй день в Горловку, потому что там постоянные обстрелы, а когда идет обстрел, мобильная связь не срабатывает. Вот с отцом у меня нет связи. Ну, там, конечно, сейчас тяжело. Но хотя я считаю, что эти же люди виноваты сами, потому что они ждут, чтобы им кто-то помог. Они же допускают, что в ДНР привозят установки на территории школы. Стреляет, да? И быстро уезжает. Идет ответный удар. Почему вы разрешаете располагать, да? Ці установки На території, міста, на території детських садов, на території кладбища, ну, Що говорити про пенсіонерів, ви кажете, що здебільшого там саме так люди похилого віку залишилися? Чи то я я так розумію, що там боротьба взагалі за вишивання є? А чи йде мова про те, що пенсіонери люди похилого віку виходили і намагалися якось зупинити? Ні, ж ну як, є такі люди, які голосували. 11 мая. Uh -huh. Но теперь они недовольны, что так все происходит. Uh -huh. Они говорят, нас бросила Украина, у нас нет пенсии, нас бомбят. Но ну, так выходите и боритесь теперь, чтобы, так сказать, вы хотели эту власть. Требуйте от своей же власти, чтобы они не стреляли из города. Они же провоцируют. Они сами вас истребляют. То, в что допомога от волонтеров доходит до горливки властная? Я не знаю. Поначалу как-то доходило, теперь там очень сложно, потому что действительно столько провокаций оттуда. В результате чего же был введен вот этот пропускная система была введена, потому что очень сложно и, возможно, сейчас ну, будут большие проблемы, чтобы именно с, с украинской стороны поступила допомога. Я даже думаю, даже со стороны ДНР они будут всячески тормозить, чтобы очернить Украину, что никто им не помогает. Они только будут там. С свои какие-то, как вот допустим осенью безлер кур живых выдавал, понимаете, помощь mm -hmm. была. Вот только они будут давать свою. Ну и от Ахметова доходит помощь. Mm -hmm. Mm -hmm. Дякую вам за те, що ви до нас прийшли в студію і розказали про деталі вашої справи, так, і взагалі, що відбувається, і своєю думкою поділилися. Це Справді важливо і бажаємо вам все ж таки сил і того, щоб справедливість вона була. Так. Оле... Олена Рибак, вона дружина. А, чоловіка, який все ж таки став в небесні сотні, в, в, в героях небесної сотні в нашій студії, дякую вам за те, що ви з нами Залишайтеся і далі. За кілька хвилин повернемося до ефіру.